Якутская культура сегодня объединяет людей далеко за пределами республики. Национальные праздники, традиции, символы находят отклик в разных странах. А наш праздник Эсэх становится местом встречи тех, кто хочет сохранить связь с родной землей. О том, как якутские традиции живут в Европе, почему Сергея появляются в Германии и Исландии, и как иностранцы знакомятся с культурой народа Саха, поговорим сегодня с нашей гостьей. В студии Мария Шишигина-Палсон, организатор Эсэха в Германии и популяризатор культуры Якутии в Европе. Доброе утро, Мария. Доброе утро. Вас знают многие у нас в республике, но для тех, кто, возможно, видит вас впервые, давайте расскажем, с чего вдруг вы начали заниматься продвижением культуры Якутии в Германии. Начну с того, что я представитель очень активной жизненной позиции семьи Шишигиных, династии педагогов, общественников, заслуженных деятелей культуры и образования. Так что у меня в целом нету и выбора, и шанса. Да? Все-таки гены дают о себе знать. Яблоко от яблони далеко не падает. Поэтому, как только я туда приехала, в Исландии я всегда представляла нашу культуру. И как только переехала в Германию, там, конечно, было еще больше интереса, потому что в Европе очень многие знают о Якутии. А как возникла идея провести Эсэх в Германии? Дело в том, что у меня 3 детей. Сохранять язык очень сложно, поэтому мы сохраняем наши корни через игру на хомусе. И, конечно, наш праздник летнего солнцестояния, он, я думаю, очень важный. И в целом эти даты очень магические. Наши предки просто так Эсэх не праздновали, поэтому это самые волшебные даты, когда мы благодарим за все, и это действительно у нас происходит по-настоящему. Вот мы сейчас видим некоторые фотографии, да, вообще, а кто приходит на праздник, да, это в основном наши земляки или местные жители тоже интересуются? Меня всегда поддерживают наши земляки, приезжают из разных стран Европы, Америки. Вот в этом году к нам приехала Лена Лукина, наша талантливая скрипачка из Анкориджа, с Аляски. С Испании приехали на машине семья, с Аргланы Гороховой, с Эстонии приезжает меня всегда поддержать Валентина Мордовская. Эсэх – это праздник открытия, это праздник изобилия, поэтому мы хотим показать гостеприимство. Мы делаем оладушки, всех угощаем. И, конечно же, там очень много местных. Местных все-таки много. А если говорить про все-таки не якутян, да, а вот людей, кто проживает, да, на территории Европы, да, вот для них первым делом что удивляет, вот когда они приходят на Эсэх? Конечно, это наши национальные костюмы. И они просто удивляются. И самое приятное, конечно, это то, что на следующий раз, когда они приходят, они что-то приносят. Вот смотри, у меня тоже от бабушки есть сережки, вот у меня это. И я считаю, что это самое лучшее влияние, которое может быть. И для этого стоит проводить все дальше, для того, чтобы люди снова возвращались к своим традициям, своим корням. А вот мы знаем, что помимо организации праздников вы еще устанавливаете Сергея. Вот почему это важно и как, опять же, местные жители реагируют на вот такую традицию? Когда я переехала в Исландию, там вообще наша известная тоже землячка Кёриги Александра Аргунова, она построила там балаган. И когда мой дядя Коля туда приехал, он сказал, тебе тоже надо что-то здесь установить. И когда я ходила по музеям, я видела очень большую схожесть, честно говоря, в истории викингов с нашими верованиями, потому что когда они шли на кого-то на войну, они ставили шест, обязательно голову лошади на сторону противника, и тогда они считали, что они выиграют. И поэтому культ лошади, вот это все было очень близко. И потом я встретила человека, который организует фестиваль викингов. Он здесь, кстати, был тоже у вас на НДК. И предложила ему установку Сергея. Он очень был рад и сказал, что мы немножко это утеряли. Вот эти 3 мира, нижний, срединный и верхний. И вы знаете, самое удивительное, это то, что там же нету деревьев,
И он сказал, мы выловим. Я думала, что он шутит. Но когда мы с Александром Кирилловичем пришли, ну, он говорит, ну вот 2 бревна на выбор. И они такие страшные, серые, в тине. Ну а потом оказалось, что это была лиственница Сибири. И я думаю, что это уже был знак. И когда я приехала в Германию, у меня тоже вопросов не было. Я обратилась к своему знакомому, который 2,5 месяца гостил у нас вот в Якутии. Он проникся нашей культурой и, конечно же, поддержал эту идею. И в Германии в 2 местах есть наши серьги. Вот так, да? Здорово. А вообще, какие традиции цеха удается сохранить даже вдали от Якутии? Вот помимо установки сергея, оладушек, еще, допустим... Ну, вот самый сильный ритуал и церемония, я думаю, что это встреча солнца. Конечно, после нашего цеха замечательного, который еще был в этом году, это не сравнится, но тем не менее вся сакральность вот этого встречи первых лучей, благодарности, которые люди все высказывают там, да, и та тишина, которую мы ловим со звуками природы, те ответы, которые придут, и осознанность, да, и уважение к природе, это у нас самый важный ритуал, и некоторые приезжают только на него. Только на него, да. Очень интересно, да? А вообще есть ли какие-то сложности организации вот такого важного события за границей? Ведь, ну, помимо того, что люди, ведь все-таки это есть такой момент, как привезти туда костюмы, там, я не знаю, как найти вам, может быть, какие-то продукты для приготовления национальной кухни? Ну, в целом, сложно, наверное, найти такого же человека, как я, потому что у меня ну, по зову наших генов все-таки очень много уже навыков, и здесь я тоже очень много организовывала, да, и тоже хочется, чтобы кто-то такой же с инициативой, да, и, ну, к счастью, в этом году мне было легче, потому что мои дети выросли, и они уже осознанно помогают, уже участвуют на масс-рестлинге, везде, где бы ни было, они уже знают, держат дымокур, окуривают. И вот это, в этом плане я считаю, что это было самое важное событие этого года, когда они делали это с желанием, у них горел глаз, и на следующий год они уже предложили, что обязательно что-то будут проводить сами. И в этом году тоже наш земляк с Австрии приехал, и он Тур Аргир сказал, на будущий год проведет соревнования. И для меня вот эта инициатива прямо вот очень вдохновляет и была важна. То есть по чуть-чуть в программу что-то новое входит, да, благодаря тому, что отклик находишь в сердцах земляков, да, которые живут в Европе. Да, это самое вот важное. Отлично. Но давай поговорим все-таки немножечко уже на другую тему, да. Игра на хомусе. Для вас это, конечно, не просто, да, какая-то часть праздника, да. Для тебя хомус это, конечно, часть твоей жизни. Вот как, собственно, реагируют на игру на хомусе местные жители, да, ну и в целом немножечко расскажи про то, как ты популяризируешь этот музыкальный инструмент там в Европе. Ну, хомус это действительно, я с ним родилась, кто-то с пустышкой, я, наверное, с хомусом, со звуками хомуса, потому что в нашей семье играют все, и сложность была, наверное, перейти, быть дочерью виртуоза, это, и все от тебя ожидают, наверное, чего-то. Но я очень рада, что я была в Исландии, именно там, под северное сияние, среди вот этой лавы. Каждый звук был настолько мощный, и тоска по родине, да, все вот эта сила мысли, фокусирование, то, что вложили предки в этот инструмент, он как раз-таки там сработал. И когда я была в Исландии, я для них, так как там не распространен этот инструмент, но у викингов тоже был мункия называется, да, и, но этот звук, конечно, намного, да, шире, сильнее. А в Германии, вообще в Европе, якутский хомус знают все его ценят, все знают моего отца, все знают наших кузнецов, и мне в этом плане, я даже, наверное, где-то у них училась. Мы знаем, что вы выступали в Эстонии, да, также с игрой на хомусе. Вот что за мероприятие было и насколько вот осталось оно в вашей памяти?
Ну, с Эстонией у меня вообще, я вот очень скучаю по Якутии, а в Эстонии я приезжаю тоже, у меня есть такое ощущение, что я где-то среди своих, потому что эстонцы очень уважительно относятся к природе, и мне было очень приятно, когда они выбирают инструмент, они его даже не пробуют звук, они просто прикасаются, и говорят, вот это мое. А в следующий раз они уже приходят и говорят о тех изменениях, которые случились с их звуками. Тем более в Эстонии у них есть пармобиль, да, и поэтому Похоже, да, да, он похожий инструмент, да, но якутские они тоже выделяют. И самое приятное это то, что тот человек, которого я научила играть на хамусе, он сейчас уже кузнец. В последний раз, когда я тоже была проездом, один мариец, тоже его ребенок хотел купить инструмент, но папа сказал, что это дорого. Так я говорю, папа, тогда сделай мне. И он начал делать инструменты. Представляете, уже 2 человека начинают изготавливать хамус. А вот планируете ли вы проводить еще какие-то мероприятия по популяризации культуры Якутии в Европе в ближайшее время? Каждый раз после мероприятия я думаю, ну все, я больше ничего не буду делать. Проходит буквально 1-2 дня, и приходят отзывы. А немцы, они вообще такие, они планируют все загодя. Поэтому каждый раз, как только заканчивается, они уже смотрят следующий год. И следующие даты уже установлены с 18 по 20 июня. Так что мне не отвертеться. То есть следующее все равно уже будет. И самое главное, что они сказали, на будущий год они будут уже помогать еще больше. Немцы в этом очень щепетильные, они любят раннюю подготовку. И все, что если они уже этим прониклись, то мне будет уже намного легче. Мария, спасибо большое за то, что вы делаете. Мы благодарим вас. И, конечно, все жители республики благодарят вас за то, что вы любите, цените нашу культуру, традиции и популяризируете ее, конечно же, там, в Европе. Не прощаемся, увидимся. Всегда рада видеть вас в гостях. И до новых встреч. Я благодарю вас и вообще всех жителей республики. Для меня это прямо рай райский. И куда бы я ни пошла, я считаю, вы всегда такие добрые. Вы всегда, мне кажется, что кругом ангелы. Да. Все улыбаются. И я думаю, что, может, вы уже это не замечаете, но вы действительно очень красивые, душевные, добрые. Спасибо. Ну, спасибо еще раз вам. Хорошего вам дня. Ну и, конечно, всегда возвращайтесь к нам. Мы рады видеть вас.